Я вас, ну, хотите, заклинаю, прошу, предупреждаю, пожалуйста, не политизируйте это событие. Поэтому пообещайте мне, что журналисты вычеркнут из своих репортажей любой экстремизм, любые какие-то упоминания. Мы говорим о фестивале, независимо от персоналей и независимо от чего бы это ни было другого. Спасибо за то, что выслушали меня молча. Мы уверены, что Днепропетровск это будет городом добра, городом толерантности и городом мира. сегодня Коломойский парк, потому что пришел и разом с командой Корбана, с Лейника, с людьми.

Конечно, конечно будем. Он обещает нам и площадки, и детские. Хороший кандидат, будем за него голосовать. Нас объединяет любовь до своей краины, до ее народу. И целый не может чуть не